Здравствуйте! С вами компания «Эко-Камин», лидер в производстве дровяных каминов, каминных топок, печей-каминов и изразцовых печей для российского рынка, стран СНГ и Европы. Собственный завод с современным импортным оборудованием позволяет поддерживать высокие стандарты качества и производить широкий модельный ряд, а дилерская сеть по всей России и странам СНГ обеспечит все потребности самых взыскательных клиентов. Настоящий обзор посвящен камину Мюнхен пристенно-угловой мини нашего производства. Мюнхен – линейка не требующих облицовки каминов классического дизайна с призматической формой остекления. Призматическим называется остекление, которое имеет трехгранную форму с боковыми стеклами, расположенными под углом более 90 градусов, обычно около 135, по отношению к фронтальному. Такое расположение стекол обеспечивает отличный панорамный обзор пламени. Линейка Мюнхен включает 5 моделей: Мюнхен пристенно-угловой мини, Мюнхен пристенно-угловой компакт, Мюнхен пристенно-угловой, Мюнхен угловой, Мюнхен гигант. Остановимся на первой модели Мюнхен пристенно-угловой мини. Термин «пристенно-угловой» в наименовании означает, что данную модель можно установить как в стандартном пристенном варианте, так и в угловом. Такое расположение камина удобно и функционально благодаря экономии места и хорошему виду огня из любой точки помещения. Визитная карточка всех каминов Мюнхен – полная готовность к установке. Камины облицованы декоративными металлическими панелями, покрытыми термостойкой краской и не требуют дополнительной дорогостоящей отделки. Мюнхен Мини выпускается в двух цветовых исполнениях – черном и графит. Конструктивно оба варианта идентичны и отличаются только цветом покрытия. Габариты. Высота с декоративным кожухом 2147 мм, ширина 600 мм. Глубина 334 мм. Вес Мюнхен Мини 64 кг, не требует усиления пола. Кожух можно нарастить на заказ под высоту каминного зала заказчика. Мощность камина достойная – 8 кВт. Призматическое стекло открывает прекрасный вид на огонь. Используется стеклокерамика немецкого производства, которая благодаря двухсторонней шлифовке и фантастической прозрачности визуально неотличима от обычного стекла, но выдерживает до 750 градусов Цельсия. Для плотного прилегания стекол друг к другу кромки обработаны на высокоточном оборудовании под оптимальным углом. Встроенная система «Чистое стекло» создает воздушную завесу между стеклокерамикой и зоной горения и препятствует осаждению сажи на стекло. Габариты дверцы 427 на 312 мм. Плотное прилегание дверцы обеспечивает уплотнительный термошнур немецкого производства и простой и надежный механизм запирания. Топочная камера трапециевидной формы позволяет использовать поленье длиной 40 см. Внутри она футирована стальными пластинами, нижняя часть под импортным вермикулитом. В Мюнхен Мини подовая система подачи воздуха на горение. Воздух подается через направляющие в нижней части топочной камеры, параллельно ее дну, поду. Отсюда и пошло название «подовое горение». Зола остается в топочной камере и играет роль катализатора процесса горения. В верхней части топочной камеры расположен пламя-рассекатель, дефлектор, препятствующий прямому попаданию пламени в дымоход и формирующий оптимальный воздушный поток. Хорошая мощность сочетается с высоким КПД и благодаря современной системе вторичного дожига, или, как ее еще называют, чистое горение. Подогретый воздух через отверстие на задней стенке топочной камеры подается в верхнюю часть пламени. Тем самым происходит дожиг несгоревших ранее продуктов горения, что обеспечивает экономный расход дров и уменьшение выбросов вредных веществ в атмосферу. В нижней части декоративного кожуха слева и справа предусмотрены вырезы под стандартную шиберную заслонку, если владелец камина решит ее установить. В поставляемом комплекте заслонка не предусмотрена. На декоративном кожухе размещены фигурные конвекционные отверстия, предназначенные для быстрой и эффективной отдачи теплого воздуха в помещении. Несколько минут после розжига, и камин уже дарит тепло и комфорт живого, природного огня. Предусмотрен один вариант подключения дымохода – верхний. Также возможно верхнее и заднее подключение на определенной высоте.
Диаметр дымоходного патрубка 115 мм, соответствует самым распространенным в России и недорогим дымоходам. Камин снабжен системой подачи воздуха извне, из соседнего помещения, улицы или подвала. Таким образом, он может работать, не используя воздух каминного зала. На фасад, в холодную зону, выведена ручка управления процессом горения, первичным воздухом на горение и системой чистое стекло. Управление интуитивно просто и эргономично. При этом камин очень чувствителен к настройкам. Слегка поменять положение ручки регулировки, и огонь то вкрадчиво стелется бархатными волнами, то неистово кружится в вихре страстного танца. Небольшие размеры делают Мюнхен Мини самым компактным среди каминов классического дизайна на российском рынке. Достойной мощности достаточно для обогрева помещения до 175 кубических метров. Камин великолепно подойдет и для небольшого помещения, как гараж или крытая веранда, так и среднего, как гостевой домик, либо небольшая дача. Регулируя интенсивность подачи воздуха на горение и объем закладки дров, легко настроить мощность точно под отапливаемую площадь и погоду за окном. Мюнхен Мини – уникальное предложение. Панорамный обзор огня завораживает. Камин компактный, но в то же время мощный. Его можно поставить как к стене, так и в угол. Обладает всеми современными функциями управления огнем. При этом строго классического дизайна, а классика всегда актуальна и легко впишется в интерьер. При этом никакой дорогостоящей отделки и длительного монтажа. Только подключить к дымоходу. Плюс отличная цена от ведущего российского производителя. Мюнхен Мини – отличный выбор для сердца и разума, и кошелька.